Первый выпуск School А был дійсно яскравим, учні ученики были у захваті, и теперь самое вы можете запросить нас до своей школы. А мы же от приглашения не отказываемся, с удовольствием придем и к вам. Мы же любим ходить по гостям. Але мы приходим завжди без попередження. Вот такие мы на выховании. Вот и 25-й лицей, 8-я школа тоже даже не подозревает, что сегодня School Up начнется именно у них. <плес> Тож, конверты с заданием уже у нас. Сейчас для скулап. Пошли, пойдем. Раз, два, три. Привет, привет всем. Это скулап. Скажи, пожалуйста, отгадай загадку. Mm -hmm. Если его накормить, он живет. Если его напоить, он умрет. Что это такое? Mm -hmm. Даже не знаю. <станкакляции> Мы не тоже помним. <станкляции> Без понятия. <станкляции> Мы не тоже пом Яд какой-то может. Яд? Mm -hmm. Да. Собака. Да. Да. Собака умирает? Да. Загадка, да? Если его кормить, он живет. Как только напоить, сразу... Умирает. Рыба. Рыба? Да. Рыба в воде живет. Ну и что? Даже не знаю. Ну, человек, скорее всего. Если водой напоить. Водой? А, не, думаю, обработку. Кумар. Кто? Ну, может быть, в принципе. Я не знаю. Рыба. Она, она, в воде живет. Ну да. Смотри, э, что это такое? Это фигня, которая тарахтит. Это так типа играть требует. А что это? Не знаю. Штука, чтобы когда танцуют на ее. Инструмент. какой инструмент? Музыкальный. Бу бубен. Это, типа бубен там какой-то. Бубен. Вроде бы бубен. Что это за агрегат? Тряска. Тряска. Это бубен. Бубен? Да. Все очень быстро. Это бубен. Бубен. Я не Ай, серьезно. Бублик? Бублик? Музыкальный инструмент, я забыл, как он называется. Тряска для чего она? Чтобы... Тряси. Ну, для музыки, наверное, там. Бубенчик. бубенчик. не от меня а, ребус держи я на ты 100 90 90 90 90, 90. смотри сразу знаю видишь ничего не утаишь Это ребус. Это задание для третьего класса. Можешь Я разгадать? Ты во втором? Вы же какие тут взрослые дети, да? 90. 90. 90? Да. 90. 90. 90. Чем видрезняется бульба вид картошки? Бульба вид картошки. А, названием. А вы что, не знаете? Походу хвостиком-то наверху. Ну, бульба це, це зверху, що росте картопля знизу. Вимовою. Нічим. Це на другому язикі, я не пам'ятаю, якому, типу білоруському, чи що там бульба. Чим відрізняється бульба від картоплі? Ну, це одне й те саме. Yes. одне й те ж саме. Не... А ну, картопля не де з... росте? Під землею. А, а бульба, бульба та... значить на землі, а картопля під землею. Там? Бульба. Ну все, хватит, хватит. Название. Ничем. Ну то, что бульба это по-белорусски картошка. Ну, это самое? Ну да. Это одно и то самое. У семох братьев по одной сестре. Сколько сестер? Одна. Четыре должно быть. Сколько? Четыре. Одна. Одна. Одна сестра. Одна сестра. По одному. одна. У всього сім сестер. Сім. Я не знаю, все, Сім. Те, що означає справляти мандри. Справляти мандри. справлять мандры. Так. Ну, наверное, перед путешествием, ну, перед путешествием, когда кто-то едет, ну, там, типа, провожают его типа, праздник. А... <связано> Не знаю. <связано> ну, подарок. Не знаю. Ведь ты? Справлять мандры? Ну, типа, путешествовать там. Не знаю. Мандровать, типа? Мандры – это подорожи. Не знаю. Это це... подорожи. Путешествовать. Скажи, будь ласка, хто такий Лесь Курбас? Знаю. Не знаю. Не знаю. Не знаю. Режисер. Режисер. Не казак якийсь, я не знаю. Письменник. Думаю. Хто? Не, не знаю. Великий композитор. Письменник. Що належить вам, але інші користуються частіше, ніж ви. Теж не знаю. Він? І... Не знаю. Судіть, такого нічого нема. Інтернетом. Ім'я. Ручка. Багато чого належить мені. Що можна? Голова. Ім'я. Ім'я. Своє ім'я. Назвіть мову, яка є рідною для найбільшої кількості людей. Українська. Українська, напевно. Англійська. Рідна англійська. Українська мова. Рідна мова, для кожного там якась різна рідна. Українська, російська. Я Зрозумів. дякую. Англійська. Англійський. Це те про що я думаю. Е, ну, англійська, оскільки вона розмовна. Ну... Англия. Китай. Украинская. Английская. Ну, не люблю я этих интервью, хочется сидеть и чекать. Ну, что ты сделаешь, такая наша нелегкая судьба. Хотя, впечатления остались хорошие. Ну, что это за стереотип, ну, бубен, Буби. Спасибо. Результаты. Слушай, еще тепленькие даже. Знаешь, куда мы сейчас идем? Куда? В школу к победителям. Ну, пошли. Пошли. Победила восьмая школа. И самого она матема можливость побороться за перемогу в другом туре. В общем, в этом батле можем ставить уверенную точку, да? Да, и будем сейчас работать жеребкование на наступный батл. Давай. Так. У, У меня 33-я школа. У меня 3-я гимназия. Еще, пошли? Пойдем. Пойдем.